Всем привет! Добро пожаловать на канал Зеленая планета. В данном видео хочу поделиться очень интересным вкусным рецептом приготовления плавленного сыра из домашнего творога с грибами. Для приготовления нам нужно одно яйцо, любые грибы, которые вам нравятся, грамм 200-300, также приправа любая, которая вам нравится чайная ложка стакан молока это примерно 150 миллилитров и очень важная домашний творог точные пропорции это творог 300 грамм молоко 150 миллилитров одно яйцо соль 1 чайная ложка сода чайная ложка сахар 1 чайная ложка 50 грамм масла очень важно домашнего так будет вкуснее и цвет будет более насыщеннее и грибы хотя бы 200 грамм. У меня вешенки, вы можете брать любые грибы. Самое главное, чтобы все хорошо получилось, вам нужно вылить молоко в любую кастрюлю емкость и высыпать туда творог. Сейчас мы будем слегка плавить творог первый раз, нам нужно сделать, чтобы из него ушла вся влага. Если не сделать это, ваш плавленый сыр будет водянистым и плохо получится. То есть это самый важный нюанс, о котором вам нужно знать. Вот таким образом пересыпали в кастрюлю. Сейчас я все поэтапно покажу. Ставим на маленький газ и начинаем помешивать. Молоко должно свернуться и получится желтая сыворотка. И сыр слегка подплавится, соберется в комок и с него уйдет вся лишняя влага. Вот видно, получилась сыворотка, она такая желтоватая, сыр собрался в комок, его сбрасываем на друшлаг. Вот видно, он уже такой, уже слегка плавленный. Сейчас с него сойдет вся влага, возвращаем его в кастрюлю после этого нам нужно поджарить грибы. Нарезаем как вы любите и доводим их до готовности. То есть я делаю как, беру сырые грибы, добавляю немного воды, из них выходит влага, потом добавляю масло, поджариваю. Делайте как вам больше нравится. Размеры грибов тоже несущественны, как нарежете, так и будет. Я делаю такие чуть крупнее среднего, чтобы в сыре хорошо виднелись комочки грибов. Дальше слили всю лишнюю влагу с творога, Пересыпаем его в кастрюльку, в которой будем готовить. Туда добавляем одно яйцо на 300 грамм творога. Добавляем соль. Или же вот я использую вот такую куриную приправу. Очень вкусно получается. Можно и так, и так. Чайную ложку. Чайную ложку сахара обязательно и не полную чайную ложку, то есть без горочки соды. Сода нужна обязательно, сода это плавитель, без соды не получится творог, он не переплавится в плавленый сыр и в общем вся затея будет бесполезной. И добавляем 50 грамм масла. У меня домашнее масло, Желательно использовать домашние, так получается цвет более желтый и вкуснее. Сразу же ставим или на водяную баню, или на очень маленький огонь. Масса тут же начинает плавиться. Желательно ее постоянно повешивать, потому что может пригореть. И у нас получается вот такой тягучий плавленый сыр. Его уже можно кушать, но мы сейчас зальем его в форму, остудим, и я покажу его, какой он будет уже в остуженном виде. В самом конце добавляем наши уже готовые грибы, или же можно использовать любую начинку, которая вам нравится. Можно ветчину туда, колбасу, в общем, все, что вам нравится, можно использовать как начинку в этом сыре. Или же вообще можно ничего не добавлять, сделать только сыр. Вот так получается выглядит наш сыр, залит в маленькую форму. Сейчас мы его достанем и посмотрим, какая, какая консистенция, какую структуру мы получили. Перед тем, как заливать сыр, рекомендую всем смазать форму любым растительным маслом. Я смазывал оливковым и очень легко сыр оттуда выпрыгнул. Если не смазать, есть вероятность того, что приклеится, придется ножом подковыривать, то есть получится не совсем красиво. Но ну, вы его, конечно же, в любом случае достанете. Но если смазать маслом, получится все вот таким образом. Легенько он выпрыгнет. Идеальная форма. Теперь нарезаем, кушаем или делаем бутерброды. Точно так же его можно порезать, положить на хлеб, микроволновку. Он расплавится, будет тягучий, вкусный. То есть тут уже делайте так, как вам больше нравится. Сейчас я пару раз надрежу, покажу, какой он будет в середине, какая получилась консистенция и структура. Сыр легко режется, к ножу не пристает идеальный плавленный сырок у вас получится точно такой же, как в магазине. Все зависит только от специй, то есть вкусовые качества вы можете придать любые. Можно использовать любые специи, но единственное, если вы используете только специи без соли, то чайную ложку соли плюс специи. Так как у меня специя была и с солью, то есть она была соленая, получилась чайная ложечка такая с горочкой, идеальная пропорция на 300 грамм творога. В итоге мы получили вот такой вкусный плавленый сыр. Всем советую приготовить, очень вкусно. Кому понравилось, ставьте палец вверх, подписывайтесь на канал. Дальше еще будет очень много интересного. Всем спасибо, до свидания.